там много есть парков аттракционов. Мама обещала повезти меня туда. Там я каталась на такой очень хорошей штуке, там такая палка стоит и платформочка такая. Там я садилась, там сиденья были с другими. Я садилась, там несколько сидений. Эта платформа так резко поднималась, прямо так вылетела в небо. Там есть такие игрушечные вертолетики, на них летаешь, и чувство такое, то, что ты настоящий пилот. А мы потом куда-нибудь в другом городе приземлялись, а бабушка меня искала везде. Например, там есть такой батут-кузнечик, даже мама моя залезла на батут и не прыгала там. Меня спасла тоже. Я прям чуть-чуть не упала. Ну, я там люблю на карусель кататься и вот так по кругу вот так ехать. По кругу ездишь, голова закружится. Там такая огромная карусель. Я больше на нее никогда не пойду, потому что я очень сильно боюсь высоты. Такие, которые крутятся не как карусели, а вот так вверх поднимили. Самое интересное, когда поднимаешься в небо. Высоко-высоко. Я это уже не люблю, потому что это страшно очень. Колесо просто ломается, и все. Прощай, Тимофей, прощай, бабушка. Например, я помню очень хорошо вот такое, тут такое, как будто колесо, и там кабинки. Он так вращается медленно, но я на нем ни разу в жизни не была. Ходили, и мы там катались на колесе обозрения. Там наверху проезжаешь... Весь мир как на ладони. Ну, там есть такая горка, ты вот так вверх поднимаешься, и вот так бум, вниз, и там мертвая петля есть, и вот такие, ну, горки там. Это американские горки! У нас их нет. Они в Америке. На то они американские. Американских такой вниз сверх параллельно? Нет, не каталась. Папа с мамой тогда ездили, и они там плохо застегнулись, и они что-то оттуда не вылетели, когда была вот так медленно мертвая петля. Мне было очень страшно. Это самое страшное, потому что... Это очень быстро. Даже глазом не успеешь моргнуть, как ты уже внизу и на мертвой петле. Просто мы вот так испугались, хотели зажмурить глаза. Папа меня пытался столкнуть вниз на горку. Я говорю, нет, нет, мама, мама. И цеплялся такой, нет. Пытался мне папа скинуть, но я не давался. Но я боюсь. Я могу на ней покататься, только меня в небо унесет.